звезд на темном шелке неба, словно часовые у порога вечности. Не прожить без них, как без воды и хлеба, без любви, надежды, человечности. Отчаяние, радость и горе — все можно найти в стихотворной строке. Небесную кротость, бурлящее море художника взгляд передаст на листе. Художник, властитель палитры и формы, наполнит идеей и смыслом холсты, и ради искусства, а не для проформы, добавит в них свет неземной красоты. Thank you.
Зря ты хоть сам тоже так, что нам понравилось.